Сегодня обязательно положите это в кошелек. Достаток обеспечен. Сегодня мы узнаем, для чего это нужно сделать. В этот день очень легко разбогатеть и направить свою судьбу к успеху и удаче. Нужно сделать легкую практику. Есть такая примета. Если в дом принести любой фрукт, то это даст благополучие всей семье. Поэтому идем в магазин, выбираем самый красивый фрукт и приносим домой. Затем берем листок бумаги и рисуем руну успеха. Эта руна отвечает за благосостояние. Нарисованную руну убираем в потайной кармашек кошелька. И когда будем убирать, нужно сказать такие слова. Волшебная руна энергию запускает, денежный поток ко мне направляет, мой денежный канал открывается, кошелек мой пополняется во благо. Вот эти слова нужно сказать один раз. И носим целый день до следующего утра. А утром листочек достаем и сжигаем с благодарностью. Благодарю Вселенную. И эта руна запустит денежный поток так, чтобы в вашей жизни всегда был достаток.